Всем привет, с вами Сарика Плей и сегодня я решила сделать новогодний DIY. DIY будет, конечно, маленький, там несколько штучек. Короче, приступим. Для первого нам понадобится лист А4. Эм, два листочка таких вот. Из тетрадочки квадрат. Квадратик такие бумажки на клее, как называется, не помню и ручка чтобы красиво писать и клей ну, может тебе не понравился и приступим к поделке. так, как я вам говорила о том, что неделю я вам не говорила напомню, короче можно использовать клей можно использовать вот эту штучку. Ну, просто взять, несколько кусочков оторвать. И нам нужна именно липкая часть. Вот не извиняюсь за то, что у меня тут около глаз черная. Так вчера был праздник, я это была накрашена в кошку. Вы, наверное, это не видите, но все равно. Так, я вот этой штучкой не буду пользоваться мне лень все разрезать этими ножницами, так что беру клей Бывает или клей карандаш, но сейчас он у меня что-то не важен. Так, за красной линией начинаю клеить клей. Можно, конечно, немного, ну, как вы думаете, чтобы вам хватило? красной линией к концу и так же сделаем с второй стороной конечно получается что на друг друге но ничего страшного так довольно прикольно получается лучше прикольно чем ничего так. и клеим остальное. Можно, чтобы было не по уровню, но хоть как-то было. Все равно. Да, добавляет больше, как сказать, большей красоты, поговорится. Дальше их можно будет открыть. Я пока даже согну. Это будет как дверцы открываться. Самок. Вот. Получилось. Дверца открывается. Первая дверца открылась. Но только сильно не надо гнуть, как я согнула. Пишем. Вот, можно взять вот этот плюсочек, можно просто даже приклеить. Вот, приклеиваем. Сейчас я вам покажу, как. Стоун пока что. Пока буду клеить буду вам рассказывать, что потом надо взять. когда мы проклеим на них пишем э, такие, такую фразу. Ну, вообще это не фраза. Я на все не буду клеить, так как до Нового года осталось 10 дней. Ну, для вас нет, но для меня, да, сейчас для меня 10 не осталось. Для вас, наверное, 9 или вообще Новый год для вас уже пришел ну как смогут смотрите видео у меня почти все закончилось я пока поставлю паузу чтобы все сделать побыстрее у меня получилось примерно так да, конечно побольше чем надо пишем на белом пространстве. До. Ну, я не буду на писать, просто сокращу, вам покажу. Осталось. И вот так вот. Я даже еще надо немножко хватит. Так, пишем, например, вот тут один, тут два, тут три, тут четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать и двенадцать Например, Мне даже на одну не хватает, потому что будет уже тринадцать. И пишем буковку Д типа дней. Но чем-то эта буковка Д напоминает мне 9. Так, как она? Ну как-то так у меня получилось. Теперь ее можно открывать и закрывать за днями. Я даже возьму маркер. дали здесь отсюда 13, 12, 11 и 10 на И 10. Ну так как это уже день прошел и осталось еще немного до Нового года. Теперь, что покрасить, возьмем всяких карандашей, мастеров и начнем все разукрашивать. Я просто провел паузу, чтобы было побыстрее. И я устал. У меня получилась вот такая дверца цветная со всякими сердечками, звездочками. И чтобы было довольно весело жареного Нового года, я веду с третьего дня. По первый день до нового года беру обвожу этот день второй день и первый день ну оранжевым а понташам не, не лень искать так такой и довольно прикольно получилось можно повесить куда угодно быть довольно и это был первый. Давайте приступим дальше. Дальше можно сделать каталку. На много всего для родителей на Новый год. Да. И я помню в школе мы делали прихватку, да, прихватку, Ну, прихватку это, это прихватку. Так. И вы знаете, как делать гадалку. Также можно взять для родителей, украсить к новому в новогоднем настроении. И что еще можно взять? Написать там, например, счастье, машины, все такое. Еще можно сделать секретный подарок от всех родителей например, когда они придут вам на праздник, если вы там четвертого класса, то вы можете со всем классом договориться, чтобы, они, чтобы все мы вместе напугали родителей, так вечером, и так будет довольно весело, и учителя можно даже праздник довольно весело. И всем пока, с вами была Оля, до новых встреч, бай Thank you.